Запуск у нас начался. Есть первая рыба. До этого были несколько сходов. Вот первую рыбу поймали. Съела так хорошо. Семечко. Да. Кто тут рыбу поймал? На что? Триколорчик. Какой? Российский флаг или шартрес? Шартрес сразу. Угу. Морковка. Молодец. Как удачно встал. Вторая. Умница. Молодец. Тут жерличка у нас сработала. На что клюнула? Какая паста? Желтенькая паста. Здесь была поймана на блесну. Он там поднимает в толще-то. Так, а какая блесна была? Семечка. Отлично. Так, на бубике, да, была поймана? Че? На бубике была поймана рыба-то? Ну да, бубики на оранжевой подложке, да? Да, как называется. Ну да. Морковка. Шартрес и там бубики нарисованные. Молодцы. А вы на что поймали рыбу? На морковку. На морковку. Отлично. Вон там у Андрюхи в полях уже поставуха стрельнула. Взял. Так, на галерке у нас рыбу поймали. На какую блесну? Чинук. Вот такой красивый. Есть такой чинук, да. Достали. Молодцы. Профессор. А какой там профессор? Вот такой вот розовый с фиолетовым. Саша поймал рыбу. Сань, ты на что нас поймал? На семечку. На семечку. Я на семечку. Поставуху вроде. Так, тут жерличка сработала. Давай, Толя, поднимай. 0,18. Долго будешь? Так, Андрей опять побежал за поставухой за своей. Смотри-ка, как у него там хорошо. Так, а кто ты достал? На что, Толь? Просто сыр. Угу. Так, Андрей ковыряет. Отвалилась там у Андрея рыба. Так, наив на Lucky John 211 цвет. Любит он его на запуск ставить. И я люблю это. Клюет. Есть? Мимо. Так. Есть рыбка. Семечка там, по-моему, да? Да. Я вам утром покажу. Семечка и на рыжей подложке. Да. Китаец чистый. Наконец-то ты поймал рыбу. 4. 4 схода, да. На этот триколорчик, да? Вот на эту? Триколор. В этот раз ты ее просек. О, смотри, нырнула еще одна поставуха. Поставуха чья, ребята? Только что ставил. Только что ставил. Давай, беги. На этой поставухе мы рыбу уже доставали. Пытались. А, точно, пытались, не достали. Я ее только что зарядил. Багра. О, есть. 211 наида продолжает работать. Санька на семечку поймал еще. У Ромы опять поклевка на эту жерличку. Смотри, мотает. Ну пусть мотает сейчас. Пусть мотает, ладно. Неужели пустой? У тебя же не чувствуешь, аж пустой, Ромка, опять. Опять пустой. Опять она тебя обманула. А? Обманула, да. Здесь достали. И здесь сразу рыбу, что ли? Тут на что клюнуло? На малька. На малька. Отлично. На пасту. На пасту и достать не можешь, что там такое? А? Справились. Работают поставушечки. Есть. На что? На пасту. Желтая. Вот отскочила. Принято.
Опа, есть. Все, это же семечко китайское. Загибает, загибает, смотри. Клевал-то вообще хорошо. Видишь, какую дорожку, смотри. Вот она, сидит. Она там уже давно сидит. Ну, вылезла. У Андрея очередная поклевка на эту поставуху. Опять он лучится. Поднял. Там у него на малька клюет, по-моему, если я не ошибаюсь. Так, семечко. Ты поменял блесну, что ли? И снова это китайская семечка. Вот сколько рыб она уже принесла. Поставуха. О, твоя. Тут у тебя паста? Там-то на малька он ловил. Это на пасту. Есть рыба. Оранжевый. Оранжевый сыр. Так, ну все, рыба расходится. Он там поставуха сработала. Там опять жерличка уронки сработала. Перевернутая поставуха. Дергается, дергается. Сидит она там. Аккуратненько так, здорово. Это, по-моему, у тебя еще не срабатывало сегодня, да? Я забыл про них. Забыл уже про нее. Под берегом стоит поставуха. Малек или паста? Паста, да? Слива с шантрезным сыром. Микс такой красивый. Форель поймана на Kill Vip. Под этим берегом теперь поставуха нырнула. На пасту? На 211 в полях, там где на Kill Vip из этой же лунки еще одна взята. Супер! Вымолил ее тоже. Подтыкивает, а не хочет она. Не хочет, очень вяло берет. Да, То есть, вот да, чтобы вот мне поймать на и этот всё, и опять. 105-й Kill Vip тоже. И потом посильнее. С третьего раза только я ее уговорил. А вот и Андрей достал. Тоже 211, Андрей. И тоже 211 Lucky John. Второго раза. Да, она вот такая сегодня вялая, очень вялая, Андрей. Как судак придавливает. Еле-еле клюет, да. Молодец. Ребят, ну сейчас все уже сложно, все в полях. Ратлины работают. Но сложно все, очень сложно. Молодец, Андрей. Ну, на этом мы завершаем обзор с верхнего. До скорых встреч.